Шапки Что вы хотите им достигнуть? Это мне интересно просто. Что я там хочу достигнуть? Договорились. А, хитрость, хитрость, хитрость. Тут и карта и работы, и принудительной работы. Я не знаю, что-то вот. И ну, что, ну, людей вообще, мало? Что мало людей? Я сейчас? не знаю, какие-то вот. Нехороші плани. От не просто так. Угу. Mm. Я Чисто? не знаю, які то Я не думаю, що в них колись хороші плани були, але mm -hmm. сам факт. Ну, це це таке. Росія буде пише а, док, ну, Росія Путін заявляє Росія буде атакувати об'єкти української енергетики Москва довго терпіла і не відповідала на удари по енергетичній інфраструктурі України тепер відповідає серйозно Ну звісно, історія цікава. то тобто, так роки... да скільки вони нам вони ж нам уже перебили все що можна і да. без світа були і графіки відключення були і все Давайте так, результати цієї заяви, результати по знищенню української інфраструктури. Давайте ми не, не тільки там світло, і газ, нафта, сховища, ну, все, що пов'язане з нашим, нашою життєдіяльністю, бо скоро вже ось і осінь прийшла у наш сад, але скоро вже й зима. создать трудности. Ну, полностью нет, тут идет помощь. А вот смотрите, то, что касается России, чем он так делает, я не знаю, что у них, но у них у самих какие-то проблемы серьезные. Ну да, я вас зараз пытаю, вот все удары. Или... вот именно серьезные, вот именно тоже с энергетикой у них серьезные проблемы. Вот мы зараз подаемся. Су... Стосу... Давайте так, какой результат на сегодняшний день отримали Отримали на, о, ці удари українських ракет, дронів по нафтопереробних заводах Росії. Тому що е, немає ж такої такої аналітики, статистики, щоб подивитися реально. Раніше казали, там 30% вони знищили в тому році. Так, Мені так, на сьогоднішній так. день вже здається, що знищили може навіть і 50%. От що, які результати? Результативність яка? Карта okay, пацієнта. Где-то совсем плохо, вот совсем ноль, да, где-то еще более-менее, а где-то, ну, на грани. Ну, достаточно, смотрите, здесь башня падает. Mm -hmm. Достаточно. А тут же оно тянет само за собой, понимаете, оно же само логистика тянется, да, потому что то, что я им еще в 2022 году говорила, что у них будут талоны, mm -hmm. и они меня плевались, да, как yeah. это в 2022 году предположить, что в России могут быть талоны. Ох. Окей, рухаємося далі. Трошки питань наших глядачів, любесеньки, в когось за чатика. Підписуйтесь на мій телеграм, там можна писати питання і більше спілкування зі мною, ЗМІ в Харківській області. Плани по діяло. Смотрите, там, видимо, он далеко от границы находится, не? Змеи, зараз я поделюсь по карте. Но опасность обстрела тут идет. Да? Серьезно. Бит станет Харькова 40 километров. Сейчас Давин на карте. Змеев, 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 змеев. Ну це від Харкова трошки вниз. Ну, Вузьчайно недалеко. А ну желание, ви бачите, тоже без света оставить, без, ну, ви що ми тільки що говорили, газ і все. Угу. Е-е, поставте, будь ласка, лайк. Так, uh, я хочу. Дивимося Кропивницький по загрозам. Аня пише. Кропивницький. Uh -huh. Дьявол сразу падает. Планы нехорошие, да? Планы под дьяволом. Результат. Производство. Про... Опасность воздуха такая. работа по ВО. Нет, тут результата такого они не достигнут. Но опасность идет серьезная. Так, ставим лайк, мы идем далее по ваших запитаниях. Харьков просит, Харьков. Наташа, засядь. Детских карт много. Внимание, что с детскими. Ну, здесь, здесь двойки, смотрите, здесь двойки. То есть опасность идет, но опять же, да, реализация их планов не будет таким, каким они ожидают. Боже, не дай бог, школа началась, это опять тревога, переживания, Ну, это не дай, Боже, не дай бог. О... Французская пресса Ганар пишет французским лекарям ради готовиться до возможной войны на весне 26 -го года. Ожидают 10-50 тысяч постраждали в первые месяцы Великой войны в Европе. Нас тоже завчасно готовили. Готовиться снова за тем, кто за кордоном? Ну, я делала на эту тему расклад. Там действительно, там самой Франции идет большая опасность какая-то. Или же там вот на сегодняшний, на ближайший момент я не вижу, чтобы это были боевые действия, да? Mm -hmm. военные действия, но там либо что-то связано с какими-то взрывами, опасность от воды, заражение воды, воздуха. У них же ядерная держава, не забывайте, у них ядерные yeah, yeah. атомные станции. Mm -hmm. Ну, в воде, вот именно север, там не хорошие карты, именно для самой Франции. Це буде, це буде, наприклад, спричинено тим, що, наприклад, якось якось Європа почне активно допомагати Україні, і, іначе і так вийде в них, що росіяни разом з своїми партнерами будуть наносити їм удари прям. Якісь, ну, спитіжка, ракетами. І з подіжка вони вже наносять, mm -hmm. вони вже наносять. Боже, я не знаю, така кількість Франції росіян, що я думаю, що там завербувати когось російським спецслужбам, отак, нічого. Ну, молодіж, підростків використовувати теракти. Так, то, что Европа будет помогать больше Украине. Ну, смотрите, тут как бы это независимо от этого. Здесь все равно у них планы идут террористической деятельности, усиление террористической деятельности, тут желание пересорить всех. И вот раньше, как карты показывали, что там у них есть список, кого бы они хотели убрать. Видите, опасность в полетах, в передвижениях, в перемещениях, это как раз-таки проигралось то, что вчера было с Урсулой Фондерленд, да. когда ее самолет Рэп, да. Да, рэпы. Вот это большая опасность, угроза передвижения, перемещения. Причем не только по воздуху, земле и по воде тоже. І бачите, і вони їх випробовують, а ті не реагують. Типа наче нічого не буває. Поняли? Такі заяви, От ведуть себе, наче нічого не відбувається. Так от так, це їхня так, так, тактика, да? Так? Странно, люди розхоложені в них, розумієте? Вони нічого не розуміють, тобто ну, дуже важко. Туреччина готується до війни і почала масштабне будівництво бомбосховища у всіх 81 провінції. Ціль мінімізувати жертви в разі конфлікту. В найближчі роки Туреччина чекає війна? В ближайше время. Ну, пока, пока непонятно, да, пока там какие-то договоренности есть. Ну, опасность висит. Тут опасность вести обстрелов идет. Угу. Я не а опасность обстрелов. Неожиданних удар, Так, да, в такому плані. Чому там. Любесеньки, ставте лайк, пишіть, звідки дивитесь, дуже важливо. А пак і в Ну, теракти, так. Да. США наділили, націлили 1200 ракет і 800 військових кораблів на Венесуелу. Ну і що? Там буде війна вже. Mm -hmm. Это манипуляция идет. Okay, все. Это, да, как бы такая угроза, да, чтобы пошли на их условия. Да что в том уроке такая было, да? А чтобы, ну какая-то мутная история, показова сила. Чтобы пошли на их условия. Дорогие мои любительцы, кидыемся питанием, если, например, Лиза пишет ⁇ Левьив ⁇ в ближайшие в ближайшие дни. что связано с энергосистемами, mm -hmm. газосховищем. Ну, то, что мы говорили, уже наверное все выучили эту карту, то, что сильно горит, ну то есть опасность есть. работа mm -hmm. по влу, по влу, связь еще что-то тут со связью может быть. Ось опише Тимощук, Наташа. Та мені здається, що Ердоган в землю зариє пів Росії, якщо будуть стріляти в сторону Турції. Це не буде Росія, це може бути погодно, угодно. да. Може це може бути Іран, це що да, хоче, да. може бути. Угу. Там карта кстати, там Росії нету карти. Так, Росія почала активну розвитку нероб'єктів, про що ми говорили. Тепер дивимося, чи є загроза руйнації вибухів українським атомним станциям? Станции. Бо есть история, что вони будут быть все, крім станции, станцій, поняли? Вот є дозвіл, вони собі, ну, якісь там что будут, можно быть все, крім станции. Ну, знаете, тут не атомные станции. Я не знаю, как это, подстанции. Ну что ты с этим связано? А тут не еще электропотанции. Хитро тут они. А, а без точить, а без... Вот чтобы атомная станция осталась, как это? А, я разумею, те, что подходит до ней, те, что живы да? Да. И будет такая По сухому залу. Вот, вот, такой план у них, здесь не по атомным станциям, mm -hmm. а именно по... Чтобы она... Mm. Получится у них это диверсии могут быть тоже, поняли? Не просто Что в том уроде Надеюсь... таки у нас уже было, да? Опять таки было, было так в том уроде. как это после этих действий идет опасность атомной станции? Ну вот чтобы самой атомной станции я не вижу. Ну так, да, щоб вона може виробляла менше енергії. Да? Не можна атомну станцію бити, а подстанцію електричну, яка її... не випала такі карти, uh -huh. знаєте. А от під станцією, да. Вода у мене фігурує. Це значить ну... Гес. Ну що, Гес? Давайте подивимося собі Канівську Гес, я не знаю, давайте, давайте Канівську, Ні, Кременчуцьку Гес. Давайте Кременчуцьку Гес першу подивимося. Кременчуцька Гес. то в зараз я там читал одну цікаву информацию, что россияне сами в шоке, что они зруйнували каковскую Гес, Да, просто так. Да. Идет опасность, ну и что она она ишла это опасность ну. ну оставить без да планы. ну планы такие видите за счет башни ну висит башня да и тут двойки идет ну попадание какое -то по итогу, что mm -hmm. Ну, чтобы так вот жестко башня под вопросом идет. Ну, опасность идет ей, вот так я скажу, идет. А okay, КГС? С целью именно с целью, ну поняли, оставить без света. Ну я разумею, то есть быть то, что навколо. Опасный ГЭС. Ну, они уже тоже видимо, пытались. Ну, какие-то попытки будут. Ну, по сравнению, допустим, с Кременчужской, не так, да? Эта и опасность тоже идет, но той Там больше. больше. То есть, то значит, и, и Кременчук в загрозе да? Кременчук. Ну да, сборы, производство. Собирают информацию сейчас по производству.